Быть счастливым счастьем других. Вот настоящее счастье и земной идеал жизни всякого, кто посвящает себя медицинской науке. Николай Иванович Пирогов. В истории философии и педагогики мыслители прошлого к наиболее важным и гуманным качествам относили милосердие. Медицина – одна из самых древних областей знаний, которые человечество приобретает, проверяет и развивает. Когда-то людей лечили травники и знахари, а сегодня есть множество гуманных и благородных медицинских профессий, без которых уже невозможно представить наше общество. Практически каждому человеку в любой точке мира, в любое время года нужна помощь медиков. Им доверяют в самые сложные моменты жизни. Это люди большой души, которые спасают других людей и дарят надежду их родным. Сегодня подготовка специалистов со средним медицинским образованием в России ведется в более чем 250 учреждениях среднего профессионального образования. Наш Северо-Остинский медицинский колледж, который также входит в их число, один из старейших учебных заведений на Северном Кавказе. Как за свою более чем вековую историю колледж стал признанным лидером и мощной кузницей кадров, а также о многом другом расскажем в нашем фильме. Уже 102 года этому замечательному образовательному учреждению, которое пользуется авторитетом не только нашей республики, она пользуется авторитетом на всем постсоветском пространстве. Среди наших студентов обучается более 25 национальностей, чем мы очень гордимся. Если посмотреть на карту России, сегодняшней России, и карту Великого Советского Союза, эта карта у нас есть в соседней аудитории, отмечены флажками, где работают наши выпускники. Работают на постсоветском пространстве и работают по всему миру. И нам это очень приятно. Работают достойно. Никогда мы еще не получали никаких нареканий со стороны лечебных учреждений, как наших, так и зарубежных, по качеству работы наших выпускников. В стационаре больницы, неважно, сельской или городской, день у пациента начинается не с первых лучей солнца, а с появлением в палате медицинской сестры, которая одной своей улыбкой и добрым словом может совершить чудо. Ведь даже самый сильный человек, болея, становится беззащитным и уязвимым. В такие минуты поддержка просто необходима. С заботой и лаской к больному человеку, ночные дежурства у его изголовья, строгое выполнение всех назначений, подбадривание потерявшего интерес к жизни, а в ответ восторженные взгляды пациентов, немая благодарность, свет в глазах того, кто уже отчаялся от болезней и тягот и не питает надежд на выздоровление. Медсестра – это ноги безногого, глаза ослепшего, опора ребенку, источник знаний и уверенности молодой матери, уста тех, кто слишком слаб, чтобы говорить. Вирджиния Хендерсон. В этой профессии нельзя без зова души работать. Сострадание, доброта, милосердие – без этого там никак не поработаешь. Каждое утро мы проверяем в отделениях реанимации, интенсивной терапии уход за пациентами. Это помимо того, что все манипуляции, назначаемые врачей, выполняет то, что положено медсестре, выполняет медицинская сестра. Это все внутривенные вливания, это все внутримышечные, подкожные. Насколько она их тоже качественно будет делать, насколько она будет соблюдать все по алгоритму, по стандартам, да, настолько качественно будет проведено лечение и выход больного из этого тяжелого состояния. Вот кто такая медсестра.
В 2015 году я закончила школу, и передо мной встал вопрос о выборе профессий. Недолго думая, я решила поступить в Северо-Осетинский медицинский колледж, так как я очень люблю помогать людям с детства, и вот решила все-таки поступить туда. Очень понравилась хирургия, поэтому решила стать операционной сестрой. В операционной изначально с первого дня было очень сложно. Это было что-то новое, что-то интересное. Очень переживала. На каждую операцию шла с огромным страхом. Очень сильно помогали старшие коллеги, подбадривали, хирурги помогали очень сильно. Операционная медсестра требует таких качеств, как ответственность, грамотность, совестность, честность. Хирург должен тебе доверять. Поэтому хочется быть всегда на высоте в этом плане. На работу хожу как на праздник, как говорится, потому что ты понимаешь, что вчера вы его оперировали, через неделю он уже выписывается. И бывает очень приятно видеть таких пациентов. Некоторых встречаешь в городе, и они тебя узнают по глазам, но узнают. С установлением советской власти на Северном Кавказе в системе здравоохранения многое изменилось. Организация чрезвычайных профилактических и противоэпидемических мероприятий, благотворительные акции способствовали сохранению народного здравия. Но малочисленность медицинских кадров, недостаточность средств ограничивали возможности и результаты здравоохранительных мероприятий. Впервые решением Терского совета депутатов было образовано в 1918 году фельдшерско-акушерская школа. Вот первый набор прошел в 1918 году, и первый выпуск состоялся, это было 78 человек, в 1920 году. Возглавить работу медико-санитарного отдела было поручено Константину Соломоновичу Горданову, одному из пионеров борьбы за создание народного здравоохранения на Тереке и в особенности в Северной Осетии. 1920 год. Период становления советской власти, высокая заболеваемость от инфекционных болезней. И была очень колоссальная потребность в средних медицинских работников. Я не люблю это слово «средний медицинский работник». Мы будем говорить о наших фельдшерах, медицинских сестрах, лаборантах, акушерках, о них, которые всегда были и идут в локомотиве нашего движения. Два направления было – подготовка фельдшеров и подготовка акушерок. Это было тогда период необходимый. За годы существования учебное заведение выпустило огромное количество специалистов. В зависимости от потребностей здравоохранения в различные годы готовились акушерки, фельдшеры, медицинские сестры, фармацевты, зубные врачи и техники, помощники санитарного врача, фельдшеры-лаборанты, помощники эпидемиолога, медицинские сестры-гигиенисты для стоматологии и так далее. Улучшай душу науками, чтобы двигаться. Абу Али ибн Сина. Сегодня Северо-Осетинский медицинский колледж – это современное образовательное учреждение, которое готовит специалистов в соответствии с федеральными стандартами по специальностям: сестринское дело, акушерское дело, лечебное дело, фармация и лабораторная диагностика. На сегодняшний день на 5 отделениях у нас учатся 1898 человек. И я наблюдаю, что последние несколько лет с каждым годом становится все больше и больше желающих выпускников школы посвятить свою дальнейшую жизнь медицине. Я вообще всегда считал и считаю, что в семье должен быть один медицинский работник.
Наши студенты востребованы и в ближнем зарубежье, и в дальнем зарубежье у нас работают наши выпускники. И очень хорошие отзывы приходят в колледж о подготовке. Не просто о подготовке как квалифицированных специалистов, а именно даже отмечают воспитание. Спасибо вам за такое воспитание. Вот как раз-таки в медицинской деятельности воспитательная работа должна быть на первом месте, потому что они будут работать с больными людьми. Я им всегда говорю, один и тот же человек, здоровый и больной, это два разных человека. Когда-то вот моя бабушка, моя мама, например, говорили так: больной человек – это самый бедный человек, потому что когда человек болеет, когда у него что-то болит, весь свет ему не мил. Поэтому никогда мы об этом не должны забывать и вкладывать свое душевное тепло в свою профессию. Рынчынадай магыцыл швалуной валдайнау, мадауан дехашу, хюсырынчын адай магма, лахжнахашышкан, амем забахжарди ракаш, шхуйге макуакан, маваддек ухтадар фалманызышты, данхашта хошахужан, авдазы хошсын, фишсани рынчын адам, мачишты рынчынадай магчу йоман. Медицинский колледж размещается в четырехэтажном учебном корпусе с современными кабинетами, лабораториями, лекционными аудиториями. В соответствии с требованиями госстандарта оборудованы кабинеты лор-болезней, акушерства и гинекологии, кабинет сестринского дела, фармакогнозии, компьютерные классы и так далее. Почечные проточки, да? Эти почечные проточки открываются в малые почечные чашечки, которые объединяются, образуются большие. Это вещества изменяют свои свойства. Из нерастворимого соединения они переводятся в растворимое. Когда училась в колледже, были очень интересные встречи с медиками, которые не могли не подбадривать о дальнейшей профессии. Очень интересно рассказывали преподаватели, они давали нам наставления не только в медицине, но и по жизни тоже, что не может не пригодиться в наше время. Годы обучения прошли очень насыщенно, у нас были очень интересные практики. Больше всего мне понравилась практика в РКБ. Именно поэтому, наверное, здесь я сегодня и работаю. Учеба была интересная. Поначалу, как всегда бывает, немножечко сложная. Все-таки это новая ступень образования. Особенно нас, студентов, привлекала практическая часть нашей учебы. Это больницы, поликлиники. Почему? Потому что мы непосредственно работали уже с пациентами, общались с врачами, также медсестрами, ну и, в принципе, со всем медицинским персоналом. Моя мама уже 27 лет работает в эндокринологическом диспансере медсестрой. Она сама заканчивала медицинский колледж. И, наверное, вот это меня и побудило поступить сюда и помогать людям. Студенческие годы я всегда вспоминаю с каким-то теплом, с любовью, потому что в нашей группе были на самом деле очень дружные ребята. Разных национальностей, да, разных культур. Вот это вот всегда вот новое что-то познание, чего-то нового с разной культуры, да. Всегда, это так здорово на самом деле. В детстве, когда я была маленькая, моя бабушка заболела, и часто к ней приезжали медицинские работники, медсестры, врачи, другие специалисты. И вот когда я видела, как они помогают моей бабушке, как ей становится лучше после их приезда, мне так захотелось в будущем тоже так помогать людям. И я твердо решила, что в будущем хочу стать медицинским работником, помогать людям. И поэтому я пошла учиться в это медицинское учреждение. Теоретическую подготовку студентов в Северо-Остинском медицинском колледже дополняет практика. Она, в свою очередь, подразделяется на учебную и производственную. Учебная практика проходит на базе колледжа в доклинических кабинетах, учебных лабораториях. Здесь же находится все необходимое оборудование для прохождения первичной, специализированной и профессиональной периодической аккредитации. У нас база очень хорошей подготовки будущих специалистов. У нас имеются кабинеты доклинической практики, то есть практическое обучение, оно складывается из практических занятий, из учебной практики, где они получают практические навыки, умения
значит, и компетенции. Студенты на фантомах, на муляжах, они отрабатывают все манипуляции. Практическое обучение вообще занимает где-то 70% времени, отведенного в учебном плане для подготовки студентов. Сестринское дело, здесь отрабатывают практические навыки, аккредитуемые по специальности сестринское дело в терапии, в педиатрии. Ну и в зависимости от задания мы готовим аудиторию, так называемую станцию. Сначала прокалываем кожу, а потом непосредственно сам сосуд. Центр аккредитации наш был создан в 2018 году по федеральному законопроекту. Эта процедура аккредитации, она необходима абсолютно всем для подтверждения своего диплома. Мы комплектуем площадки и готовим все для того, чтобы наши аккредитуемые могли достойно пройти эту процедуру. Выпускник находится один. Точно так же камеры, и в наблюдательной комнате наблюдает за ним еще комиссия, которая состоит из главных специалистов нашей республики. В основном это со средним медицинским образованием. Это главные сестры лечебных учреждений, главные фельдшера лечебных учреждений, которые наблюдают за этим человеком и полностью, видят его, правильно он делает манипуляцию или нет. Все то же самое онлайн идет в методический отдел Минздрава Российской Федерации. Успешно прошедшие процедуру получают уже сертификат специалиста и выходят работать в лечебное учреждение нашей республики. Это помещение станция «Лечебное дело». Здесь проходят процедуру аккредитации и само обучение наши выпускники, которые заканчивают отделение «Лечебное дело» и в будущем будут работать фельдшерами на станции скорой помощи или на фельдшерско-акушерских пунктах. В настоящий момент молодой человек отрабатывает практические навыки по сердечно-легочной реанимации. Сердечно-легочной реанимацией должны владеть все без исключения, независимо от того, какую специальность выбрал человек. Все без исключения. Почему? Потому что в жизни случаются такие моменты, когда необходимо оказание неотложной помощи, и правильность проведения первичной сердечно-легочной реанимации является большим шансом для того, чтобы человек в будущем был спасен. Здесь у нас станция «Формация». Проходят процедуру аккредитации наши выпускники, будущие работники аптек. Мы учим наших студентов, чтобы они могли дать не просто выдать препарат, и продать, а чтобы они могли провести правильную консультацию. Они проходят не только лекарственные средства, но и симптоматические всякие проявления различных болезней. Люди разные, характер у всех разный, психологическое состояние у всех разное. И их обучаем тому, что они должны уметь работать без исключения с любым контингентом населения. Здесь рецептурный отдел. Вы знаете, что многие лекарственные формы, это настои, отвары, их готовят в рецептурном отделе. Срок хранения очень незначительный. И не только настой, отвары, различные лекарственные формы. И в зависимости от того, какое задание мы предоставляем нашему аккредитуемому, уже они подходят к столу и начинают работать. И выдают лекарственные формы, изготовленные в этом отделе, так называемом рецептурном. Неотъемлемой частью подготовки медицинских работников является производственная практика. Именно она развивает навыки и умения профессиональной деятельности, а также способствует развитию личности студента в реальных ситуациях. Производственная практика, она делится на
по профилю специальности, по которому обучается студент, и преддипломная или государственная, как раньше ее называли. Наш колледж заключил договоры с 55 учреждениями здравоохранения. И туда входят не только учреждения, которые ведомство Министерства здравоохранения, но и частные клиники. Это касается и фармации, и других клиник, Министерства социального обслуживания и так далее. Мы сотрудничаем и активно наши студенты совершенствуют свои профессиональные компетенции на этих клинических базах. Наши студенты востребованы на рынке труда, и мы обеспечиваем учреждения здравоохранения кадрами. Сотрудничаем мы с погрануправлением и с 58-й армией. Вот у Таймураза Дмитриевича вообще есть даже вот такая мечта, что вот специализацию, чтобы наши фельдшера проходили специализацию отдельно как военный фельдшер. Ну, там есть свои нюансы, что просто, скажем так, военно-полевая терапия, военно-полевая хирургия и так далее. Хотя все те, значит, вся та травма, все те заболевания, которые возникают в военно-полевых условиях, они у нас в учебных программах есть, мы им уделяем время. Ну, для этих фельдшеров более конкретно, больше часов будет выделяться. У нас также есть учебные классы во многих больницах и других медицинских учреждениях, где мы постоянно контролируем и содержание наших учебных комнат, обучение, как там проходит, и это их к началу учебного года мы их подготавливаем. Когда вот приходят с медколледжа тоже на производственную практику, очень часто и много к нам приходит, да, хотим донести до них, что это за профессия. Врачи назначения делают на бумаге, да, врачи осматривают, врачи делают операцию, да, а потом уже выхаживать этого пациента уже на руках и на плечах медицинской сестры. И от ответственности, от грамотности, от внимательности этой медицинской сестры зависит многое. Являясь членом Ассоциации операционных сестер России, я ежегодно выезжала на конференции, потому что ассоциация организовывала вот такие очень плодотворные всероссийские конференции операционных сестер. Весь этот материал, вот все, что я там, как говорится, вбирала в себя после приезда, то мы проводили вот такие плодотворные конференции. На сегодняшний день я работаю в Моздокской центральной районной больнице в должности заместителя главного врача по лечебной работе. Много выпускников и много студентов к нам приходят трудиться, приходят проходить производственную практику. Хочется отметить, что те фундаментальные знания и та фундаментальная дисциплина, которые были при нас, сохранились по сегодняшний день. Студенты, которые приходят на практику, обладают хорошей, большой подготовкой, знаниями теоретическими, практическими знаниями. Мое мнение такое, что на сегодняшний день ничуть не хуже, а то и лучше на сегодняшний день у нас производится образовательный процесс. Очень важное отделение последипломного образования, которое возглавляет Мзоркова Фиолетта Борисовна. Профессиональная и работоспособность сотрудника. Все наши медицинские сестры различных профессий и направлений, как в предыдущие годы, каждые 5 лет приходили на очередное усовершенствование, то есть повышать свои знания. То, что мы и продолжаем на сегодняшний день. И практически все наши средние медицинские работники, они к нам приходят и ознакомливаются с новыми методами профилактики, диагностики и лечения. Я могу сказать, что сегодня в Северной Осетии численность наших выпускников составляет 6248 человек. Это немало. Но в то же время мы ощущаем нехватку средних медицинских работников, и это очень важно. Отделение последипломного образования Северостинского медицинского колледжа было открыто в мае 1996 года. С тех пор мы на этом отделении проучили много десятков тысяч слушателей. Мы их обучаем по длительности, по содержанию, таким образом, чтобы они были готовы к работе в новых обстоятельствах.
В нашей работе главными основными направлениями являются повышение квалификации, строго профильное, по завершении обучения, после которого они получают соответствующие документы. А наше отделение создало 10 программ 36-часовых, как рекомендуется в федеральном центре, добились их утверждения на федеральном портале. И чем это, ну, скажем так, греет душу, если так можно выразиться, потому что все слушатели, которые из Северной Осетии, подведомственны нашему Минздраву, они их проходят бесплатно. Предметом моей личной гордости является то, что у нас получилось создать коллектив тех преподавателей на отделении последипломного образования. У нас 6 докторов наук, у нас 31 кандидат медицинских наук, у нас 30 человек, специалистов, заслуженных врачей Северной Осетии. И 1 доктор, которая заслуженный врач Российской Федерации. Я считаю, что это врачи, которые у нас работают, не ниже высшей категории. Вся гордость учителя в учениках, в росте посеянных им семян. Дмитрий Иванович Менделеев. Там между 4-5. Вот, я и вопрос поставила. Кто же у нас остался? По многочисленным отзывам выпускников Северо-Осетинского медицинского колледжа, главным секретом его успеха был и остается педагогический состав, высокий профессионализм, инициативность, трудолюбие, справедливость, отзывчивость – это неотъемлемые качества преподавателей медицинского колледжа. Многие из них – почетные ветераны отрасли медицины и образования. Они не только обучают новые поколения медиков, но и воспитывают их, учат быть достойными людьми. Даже если мы исторически посмотрим справки, в архивные справки, кто же здесь работал в нашем колледже, то преподавателями были самые качественные в профессиональном отношении специалисты, которые работали в лечебных учреждениях руководителями, основными ведущими специалистами. До возникновения медицинской академии и кандидаты наук, и доктора наук, очень многие остепененные такие люди работали в нашем среднем медицинском образовательном учреждении. Очень много работало у нас людей, которые пришли к нам из военной медицины, послевоенные годы. Прекрасный практический опыт работы как при условиях военно-полевой медицины, так и в условиях гражданской действительности. Эти специалисты имели, и всем этим своим навыкам они обучали наших студентов. Большинство наших преподавателей, они практикующие, делятся своим опытом, и очень важно. У нас очень великолепные базы. И, конечно, передавать свой опыт – это самое главное. Вообще я вам скажу, что за тот период времени, и период времени становления и нашего медицинского колледжа, и нашей медицинской академии, которые большинство преподавателей заканчивали, в том числе и я, они всегда показывали образец профессиональной подготовки и работоспособности. В медицинском колледже я уже работаю 39 лет, из них в этой должности 36 лет. Сочетаю, административную работу и являюсь преподавателем акушерства и гинекологии в колледже и на отделении последипломного образования. Я 30 лет проработала с Торчиновой Беллой Петровной, ее заместителем была. У нас в колледже очень много работает наших выпускников,
которая Фиолета Борисовна закончила колледж, потом мединститут, заведующая отделением постдипломного образования, Марзаганова Залина Асламбековна является руководителем Центра аккредитации. Но нашей гордостью также являются выпускники нашей медицинской академии, которые было там 4 выпуска высшего сестринского образования. Это специалисты с высшим сестринским образованием. И отрадно отметить, что заведующая отделением сестринских технологий является выпускница-отличница, наша, и закончившая ВСО. Это Засеева Ирина Витальевна. У нас заведующей доклиникой является Хохова Виктория Марханова, выпускница высшего сестринской. И у Фиолеты Борисовны работает также, это Березова Регина Вадимовна. Вот они являются нашей гордостью. А вообще у нас в республике 36 выпускников высшего сестринского, 4 выпуска было. Они работают главными медицинскими и старшими медицинскими сестрами. В моей жизни, совсем в юности, было 4 года обучения в этом училище еще тогда. Я еще училась в том корпусе, который был на улице Кирова. Я уже здесь работаю с 1976 года. Я никуда никогда не уходила, я здесь работаю непрерывно. Я, конечно, настолько трепетно отношусь к имиджу нашего учебного заведения, к его проблемам. И по мере своих сил, которые мне даны, я пытаюсь сделать на своем рабочем месте все для того, чтобы люди к нам шли и учились, чтобы люди нас любили и гордились тем, что они с нами сотрудничают. Сама я в этой профессии с истоков. Я очень благодарна судьбе, и когда решался вопрос о моем трудоустройстве, у меня не было рассмотрено ничего, кроме колледжа. Я шла сюда целенаправленно работать. Почему? Потому что вот та любовь, которую я почувствовала от преподавателей того состава, мне хотелось эту же любовь давать детям. Ардам Кушмарбастан, мин фарашеде. Штайфцега мажук гцылчыш гайрбастын мана ирабонунг кушын яфтатын квасыти ям мажырды мана юай шагдак инемай адам шагдак жырды мана юсма хазар мама бинун тамырбастын синган гасыттан катаритер куштма. Со дня основания наших зданий, учебного корпуса и общежития у нас это возглавляли наши учебные заведения директора и Киселева, и Торчинова Бела Петровна. Вообще нам очень сильно повезло в руководителях. Таймураз Дмитриевич Привазов, который возглавляет сейчас, многие вопросы решил, в том числе в образовательном процессе и наведение порядка. Ни для кого не секрет, что успешная деятельность любого учебного учреждения во многом зависит от умелого и грамотного руководства. Студенты и сотрудники медицинского колледжа едины в своем мнении о директоре колледжа Таймуразе Дмитриевиче Ривазове. Поразительная работоспособность и высокий профессионализм отличают их руководителя. Плюс ко всему, Таймураз Дмитриевич ответственный, хозяйственный, идущий в ногу со временем и с большим зарядом оптимизма. Работая столько, меня принимал один директор, вторая директор. Были необыкновенные люди, личности. И нынешний наш директор такая же личность, которая несет высоко вот это же знамя с традициями, с устоями. И, на мой взгляд, вообще благороднейшее дело медицины, благороднейшее. Поэтому, если ты любишь это, то учить, в принципе, молодежь легко. Легко учить молодежь. Если ты любишь свое дело и любишь детей, и хочешь научить кого-то, это, я считаю, достойнейшее дело. Каждую неделю на совещаниях поднимаются вопросы образовательного характера, пожарной безопасности, в том числе антитеррора. И все эти вопросы мы обсуждаем на этих совещаниях.
Как говорит он обычно, это порядок должен быть как на военном корабле. И мне это бывает очень приятно, потому что сам я моряк Тихоокеанского флота, и я с радостью слышу, это приятно бывает, когда он это говорит. Мы очень рады, что он к нам пришел, потому что очень много новшеств, очень много передовых технологий, очень много чего, воспитание военно-патриотическое. И вообще очень всем, так скажем, вот мы же стали врачи-педагоги, так же, как и Таймураз Дмитриевич тоже проникся этой деятельностью. И поэтому у нас очень много делается в колледже для того, чтобы подготовить не просто высококвалифицированного специалиста, но и настоящего человека, так скажем, милосердного, который будет отвечать всем требованиям медицинского работника. В нашем медколледже велась активная творческая жизнь. Вот на моей уже любимой сцене мы не раз выступали и в дуэтами, и ансамблем, и сольно. Нас, студентов, в том числе и меня, особенно поддерживал наш дорогой директор Таймураз Дмитриевич. От него всегда шла какая-то такая особая теплая энергия, поддержка. Я очень часто выезжал на конкурсы, на гастроли. Чувствовал, что Таймураз Дмитриевич всегда рад и всегда готов помочь в решении каких-то маленьких проблем. Заслуженный работник здравоохранения Республики Северная Осетия Алания, преподаватель высшей квалификационной категории по специальности «Организация здравоохранения, экономика здравоохранения», ветеран боевых действий, кандидат медицинских наук, ветеран труда. К многочисленным наградам Таймураза Дмитриевича в этом году добавилось еще почетное звание академика Международной академии наук экологии, безопасности человека и природы. Мы должны строить свое будущее на прочном фундаменте. И такой фундамент – это патриотизм. Владимир Владимирович Путин. Вспоминая подвиги наших дедов и прадедов, которые спасали мир от фашизма, нельзя не отметить героизм, самоотверженность и сострадание военных врачей. Военная медицинская служба насчитывала в годы Великой Отечественной войны более 200 тысяч кадров и более полумиллиона медицинских работников. Как не вспомнить сегодня хрупких, молодых, красивых медсестер, которые бесстрашно выносили раненых с поля боя и без отдыха обрабатывали их раны. Подвиг героев-медиков неоценим. Благодаря их труду было спасено более 70% раненых. 42 человека, сотрудники и студенты колледжа, награждены медалью за оборону Кавказа. Низкий поклон им. Мы их вспоминаем с трепетом. И те, которых остались в живых, мы встречаемся. К сожалению, их становится все меньше и меньше. Но каждому ихнему слову нужно прислушиваться. Это школа, о которой нельзя никогда забывать. Мы начали работать и продолжаем работать с республиканским архивом, с республиканским военкоматом, с московским архивом. И мы нашли уже более 250 человек, выпускников Северо-Осетинского медицинского училища, тогда СССР, участников Великой Отечественной войны. Вот этот макет 1 к 10 мы обсуждали здесь 10. Написано будет монумент, посвященный выпускникам Северо-Осетинского медицинского училища, фельдшерам, медицинским сестрам и санитаркам. Мы приняли решение все-таки во дворе нашего колледжа со стороны улицы Павленко установить монумент в честь выпускников Северо-Осетинского медицинского училища, участников Великой Отечественной войны. Искусство вечное, культура вечная, и нужно возвращаться к этим истокам. И то, что мы видели, когда мы стали просматривать фильм «Молодая гвардия», я смотрел на реакцию наших студентов,
когда стали просматривать и будем просматривать следующие фильмы. Фильмы «Отец солдата», «Живые и мертвые», «28 панфиловцев». Да. Без этого нельзя. Но я смотрел и на лица родителей наших студентов, как они воспринимают. Когда мы первый раз показали работу наших студентов, они плакали. Каждый на своем примере начинает вспоминать своего деда, а с учетом нашего своего прадеда, которые практически все участвовали в Великой Отечественной войне. И не только на поле боя, но то же самое и в тылу. Поэтому все наши студенты знают, что победу надо ковать в тылу, и в том числе в стенах медицинского колледжа, что, надеюсь, у нас получается. Я им объясняю, это все ваши ровесники, вот герои ваших литературных произведений, они же ваши ровесники. И попробуйте себя поставить на их место. Вы бы смогли, и на занятия они же приходят с другим выражением лица, уже и глаза задумчивые. Вот это патриотическое воспитание в детях – это очень важная работа, она необходима. Очень много у нас мероприятий проходит и здесь на сцене, и на классные часы. Мы даем тематику, классные часы, открытые занятия. Мы из бессмертия, из плоти Твоей, Родина. Мы от свинцовых роз падали в снег с разбега, но поднимались в рост. Звонкие, как победа, как продолжение дня, шли тяжело и мощно. Можно убить меня, нас убить невозможно. Актеров подбирала, так как они на литературе у меня отвечают, я уже знаю, в какой группе, кто выразительно читает стихи, кто справится, и из них уже по соответствию типажам, чтобы уже на сцене их узнавали, даже не называя, уже видно, кто кошевой. Ульяна Громова, она с косами. Любовь Шевцова, она артистичная, она легка, она очаровательна. Земнухов, он более серьезный, он лидер, по нему это видно. Я считаю, что самое главное в наш непростой период времени – это воспитание чувства патриотизма. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Вот первый ролик, когда мы показывали после начала спецоперации 24 февраля, это было предложение студентов выстроить буквой Z. Мы не думали, что вот с таким патриотизмом мы к этому подойдем. Это продолжение того, что мы начали. И мы будем двигаться дальше в этом направлении. Мы дружный народ, и все мы едины. Но кто-то посмел наш нарушить покой. Теперь же все страны против России, но наши солдаты все рвутся вперед. Мы знаем, что ныне лежит на весах, и знаем, как страшно родных отпускать. Но каждый свой день мы встречаем в слезах, надеясь на подвиги наших ребят. Когда на Украине началась эта военная операция, и наши солдаты, просто не задумываясь, как настоящие герои, отправились туда защищать нас, нашу родину, жителей Донбасса, Луганска, других населенных пунктов Украины. Мне так захотелось как-то их поддержать, и мне кажется, что самая главная задача тех, кто сейчас находится на мирной земле, это вот сохранять дух патриотизма, передавать их друг другу. И мне захотелось написать строки, чтобы как-то их поддержать, и сами как-то родились они, я не знаю, даже не задумывалась, просто пришли в голову, не знаю. Мы возвратились назад, в те страшные будни, и вот на войну за солдатом солдат уходят наши, родные мужчины, но ведь главное, чтобы просто вернулись назад. Мы не хотим, чтобы опять пали люди в бою, но не дадим мы в обиду Россию свою. И пока наши женщины будут молиться, братья, отцы, сыновья будут биться.
И просто нашим солдатам я хочу пожелать, чтобы побыстрее они вернулись сюда, к своим семьям, к своим родителям. Хочу, чтобы побыстрее все закончилось. Никто не хочет войны, все хотят жить в мире. Поэтому просто желаем побыстрее вернуться к своим семьям. Специальными исследованиями установлено, что на качество образования и психологическое здоровье учащихся оказывает огромное влияние комфорт и благоприятная атмосфера в колледже. Наши санитарные комнаты, наши этажи, наши учебные комнаты, все блестит и чистота. У нас хороший спортзал, шикарнейший актовый зал, есть буфет. Для студентов сельской местности есть благоустроенное общежитие, медпункт, столовая, бытовые комнаты. Я хочу вам рассказать о нашем общежитии, в котором проживает 100 человек. В общежитии живут у нас многонациональные. У нас живут девочки с Моздока, Кумычки, живут с Чечни, живут со всех районов, с Ингушетии, с Дагестана. Они между собой очень дружные. Комнаты у нас оснащены всем. У нас имеется в каждой комнате как бы все, и холодильники, и телевизор, фойе, стиральный. У них все условия. Одно то, что они даже не выходя на улицу, по переходу могут пройти в свои учебные заведения, в свои классы. Мы всем общежитиям каждую среду посещаем 40-ю аудиторию, где показываем им фильмы. И они с удовольствием ходят и смотрят как бы. Конечно, большое внимание со стороны Таймураза Дмитриевича. У нас живут также дети-сироты, за которыми Таймураз Дмитриевич очень пристально наблюдает и помогает. Он очень старается вот все, чтобы было в общежитии вот для детей, для студентов, как для своих детей. Фехушсын кәді, камсын хушангар жай хуш кәді, камсын хихшан тайба хуш кәді, ода ю құттагдырынан уақта, мұнысын удын сой мауа улафнандыр. Оңғыш көттар, еваш Таймураз мамалын, ақшавдар нашы болты юмның набы, инсудони мадариш арташыл гоймаджинами, касы та шем ақшав болма бейінс, мазы каман доқтыр хушқауы, каманзы анауи, кам چیز خوشقاقوی یوما کشم بایداینز یولدارنن آچنشته تنجار درغف چوالت داشته راجان گاردشته سدریتارنن راجامونک آمون هودون یولدار آخشت کننس آلکمان زیاخی ورنون خبری چیز پشلمونو چیز چرشتونو ما آفتمی تا کرزی تنگم амбаранс никунамуди шакрази качвалата что тарнам қауға никудиш азухтарышты лыман каразима варжонсашты қармсашты кашынс ерхам дуамашазаж кушам мана Анжела има ма яхам хабарни кудим швалата каразина мабамбарой. Да, у нас очень много студентов из разных регионов. Они друг с другом знакомятся, общаются, узнают друг друга, создают семьи, что замечательно. И куда бы ни поехал наш студент, в любой местности он найдет себе знакомых, близких, друзей, и ему будет легко и приятно. В нашем колледже очень развито волонтерское движение. Студенты охотно, вот первая волна, когда была пандемия, как только поступил запрос, сразу откликнулись студенты, хотя все тогда были напуганы. Мы не знали, что ожидать, насколько опасен этот вирус. Через 10 минут уже человек 35 откликнулись, они были готовы работать, они пошли в красные зоны. Когда эта инфекция уже достигла
и очень быстро стала развиваться в Северной Осетии. Так случилось, что очень многие представители лечебных учреждений, их штатные работники, кто-то сам заболел, кто-то по возрасту не мог работать. И понадобилась помощь вот наших выпускников, наших студентов, точно на равных, как и с медицинской академией. Вот на протяжении 2,5 лет наши студенты практически работали во всех лечебных учреждениях, где были развертаны койки против COVID-19. Они работали санитарами, уборщиками территории, помощниками медицинской сестры. И я вам скажу так, они проводили такую колоссальную работу, и было очень хорошо принято решение 2 года тому назад, что особо отличившихся выпускников рекомендовать поступление в высшие образовательные учреждения. И 2 года тому назад 36 человек выпускников сестринского отделения, фельдшерского отделения, они стали студентами нашей медицинской академии. Несколько человек поступило в московские медицинские учреждения, несколько человек поступили на стоматологический факультет нашего университета. И я вам хочу сказать, что мне, как директору, после окончания, когда они закончат, за них не будет стыдно, потому что среди них 100% они станут великолепными врачами. Работоспособные, профессионально подготовленные и с чувством милосердия и ответственности. Вот о чем мы говорим. Во время пандемии, как только к нам обратились главные в Минздраве, мы по первому же призыву пошли работать в колл-центр. Наша задача заключалась в том, что мы должны были приходить с утра в колледж и принимать звонки от нуждающихся, кому нужна помощь, вызвать врача, либо записаться в поликлинику. Нам звонили люди, мы знали, как, изначально мы не знали, как их принимать, потом быстро привыкли. Это дало нам опыт с общением людьми, с разными людьми, то есть как с пожилыми, так и с молодыми. Мы уставали, но ощущения после всех звонков, то есть в конце рабочего дня, были приятные, то что мы помогли всем людям, то есть сделали лучше что-нибудь для них. Если понадобится наша помощь, то мы всегда готовы. Я буду преданно помогать врачу в его работе и посвящу себя неустанной заботе о благополучии всех, кто доверился моей заботе. Флоренс Найтингейл. Апостол Петр когда-то сказал, что существует только 3 профессии от Бога. Это учить, лечить и судить. И чем больше люди будут идти в эти профессии и будут преподавать от души, вкладывая в свою работу свою душу, отдавать свое душевное тепло, тем для развития нашего общества это только во благо. Allah'dır arvitamıştır sarma. Udune birata kadamdır tedar asauns, faşaran tam asauns, yemana maşkuma, Peterburgma. Ama mafande samay şaray guranjaq, ama manaşa ahurado konaçiu, yuy maruh kanuy, ironada tradicite, şarştray. Андер с Адам аштау вейнс, ё с Адам макут хашуй, масне кудым барн кану яуй. Штейша мадалун вжак, шарай гуранжах, шаждей куднику аж сухой, я хамар фасендуни фан ракарант. Я помимо того, что здесь работаю 46 лет, еще 4 года училась. То есть я практически всю свою сознательную жизнь связала с этим учебным заведением. И вы знаете, я, наверное, как никто другой, очень бы хотела, чтобы наш колледж становился еще лучше, чтобы наш колледж был еще более востребованный, чтобы у нас все те задумки, какие у нас есть, очень большие, в плане создания материально-технической базы, в плане действий всех предстоящих, которые нам по аккредитации, по WorldSkills, чтобы у нас все это получилось, чтобы перспективы у нас были самые радужные. Наши студенты, чтобы достиглись наивысшего уровня в медицине, ведь в медицине это каждый день надо над собой работать. И я думаю, в последующем еще лучше мы создадим для них это условие, чтобы они успешно окончили
наше учебное заведение. И плюс еще, чтобы нашли они достойное место не только на работе, а еще в жизни. Нам это будет очень приятно. Чтобы все были здоровы, чтобы они в радость, им была работа, чтобы они работали. Ну, естественно, благополучие, исполнение, особенно молодым, всех намеченных желаний нашим выпускникам, чтобы они не только закончили свое обучение в колледже, чтобы они продолжили обучение. Не обязательно, как Белла Петровна говорила, уходить в профессию врача, а вы должны остаться в специальности. Она как-то ревностно к этому относилась, но вы должны расти, учиться, совершенствовать свои знания, наши выпускники. Ну, естественно, они, чтобы не забывали альма-матер, колледж, своих педагогов, преподавателей, вот, которые их многому научили. Ну, а так, удачи, здоровья, счастья в личной жизни. Пусть будут здоровы и счастливы. Конечно же, я хочу пожелать здоровья. Прежде всего, здоровья. И, конечно, мирного неба. Всем нам. Приятно видеть, как растут будущие медицинские работники, как они учатся, как из них получаются грамотные специалисты и как с удовольствием берут их на работу в медицинские учреждения. И очень хочется верить, что получить эту важную и нужную профессию всех их побудило желание протянуть руку помощи нуждающимся. А это значит, маршрут «Дорога милосердия» выбран верный. Добрый путь!